И вот он погнал. Рвется к победе на своем малокубатурном мотоцикле. Однако это просто замечательные перекладки. Великолепная техника управления данным мотоциклом. Владимир просто великолепно управляет им. Проходит все повороты. Смотрите, как он его закладывает. Фактически на месте разворачивается, без единого сбитого конуса и колеса. Серьезная заявка на победу. Смотрите, он подъезжает к коварной змейке, но мне кажется, для него абсолютно не будет никакой проблемы ее проехать на таком чудесном и замечательном мотоцикле. Как легко и непринужденно это он делает. Вот-вот мне показывают, подсказывают филигранно. Окей, Google, что такое филигранно? Но тем не менее, Владимир заканчивает свое выступление без ошибок. И финишное вращение. И, наконец, мы скоро узнаем время, за которое он проделал этот путь на этом чудесном мотоцикле.